Владимир! Великий князь Киевский Владимир! Читай. Негоже премудрость, собранную в письмена, ниц бросать. Читай, княжич. Жили в те времена три брата. Кий, Щек и Харив. И была у них сестра Лыбедь. Построили они городок и назвали его в честь старшего Киев. И был вокруг лес и бор велик. За грехи отца твоего, князя Владимира, боги покарали тебя. Но побегут твои ноженьки. Побегут. Сон я видела. Вырастешь, быть тебе князем киевским. Все сделай, слышишь? Никона слушай. Никон поможет. Единой отныне у меня жена. Царьградская царевна Анна, сестра царей византийских. И Бог у меня отныне един. Христос. Но тебя, Рогнеда, не обижу. Выбирай себе мужа, какого хочешь. Среди бояр моих. Нет. Была княгиней. Есть и буду. Княгиня, все люди знают, не пущу ту, ты княгиня была и будешь. Я сказал.
год 988 просветился Владимир сам, и сыновья его, и земля его. Было у него 12 сыновей, и посадил Вышеслава в Новгороде, Святополка в Турове, а Ярослава в Ростове. Когда же умер старший Вышеслав в Новгороде, посадил в нем Ярослава, а Бориса в Ростове, а Глеба в Муроме. Тут. Дань берем. Зверя забитого нашли. Холоп княжеский запрет нарушил. Не убивал я. В лесу с брюхом распоротым нашел. Иди в избу. Иди. Подставляй чаши, други. Наливай, Лука, наливай. Ну, подставляй. Лука. Позволь, княже, слово молвить. За мудрого князя нашего новгородского, за Ярослава. Слава князю! Слава князю! Слава князю! Слава! Слава! Ну что, поевалось? А что, поевалось? Лесника маленько. Кобы мой конь не закрывал. Кобы, кобы. Славно в Новгороде. Выпей с нами вина княжеского. Налей, Любавушки. Хороша, вкусна, ленина. А как там? Спирный. Эй, князь угощает. Благодарствуем, князь, за мед, за пиво. Поехали. Поехали, братья. Поехали. Живей, здоров, братья. Подавай коня. Любава.
Киеву в дани ты отказал. Ну, мужья новгородские довольны, справедливым тебя величают. Мудрым нарекли. Да гляди, князь Владимир горяч, на руку скор, словно ветер не бросает. Правда, стар он уже. Горяч, словно ветер не бросает. А где жито обещанное? Второй год в земле новгородской недород. Отец меры зерна не шлет, все дай, дай, дай. Великий силен Владимир Святославич, князь киевский, но в день Богом данный ушел на небеса и оставил 12 сыновей своих от разных жен. Что пишешь? Отец жив, а ты? А там ничего не писано. Я думы твои читаю. Покойная твоя мать, Рогнеда, князем киевским тебя хотела видеть. Молчи, Никон. Не подниму я руку на отца. Но Новгород в обиду тоже не дам. Ведомо тебе, Никон, что король шведский дважды послов слал. Породниться хочет. Сказывают, Ингигерда, дочка его, хороша собой. Вот, Никон, и решил я. За дочкой своей пусть 1000 воинов шлет. Ну что ж, княже, великая судьба, великое рабство. Однако добрый мед пьешь, княжеский. А меня всю жизнь учишь. Мед голову кружит, рукам волю дает. Учил, княже. И этому учил. И еще надобно. Вот читал твой перевод Сократа. Хороший перевод. Но грехов много. Вот в числознании ты преуспел. И я так думаю. Да, князю княжить. Как сказано в Святом Писании. Каждому свое. Богу Богово, кесарю кесарево. Великий князь киевский Владимир, все спокойно в городах русских, а из Новгорода вести недобрые. Князь Ярослав отказался дань Киеву слать. Позови князя Ростовского, Бориса, сына моего. Я в Новгород схожу. Поучу Ярослава. Да покличь князя Святополка из Турова.
Так, показывай, что повезем королю шведскому. О! Вот. Ага. Не ты это делал. Правда твоя, князь. Хороша, хороша. Да вот, не того я хотел. Ты показывай все, что сделал. Посади на золотую цепь. Как велишь, князь. Ну вот, Коснятин, поедешь. Великая честь мне, княже. Не честь, а дело. Любава. Только карать, но и прощать. Прощал я, но Ярослава Образова умлю. И все одно я люблю вас. А вы? Дал вам княжество, а вы отошли от меня. Думалось мне, возвеличите далее Русь. Но кто? Глеб? Почти отрок еще. Мстислав, так не люб ему Киев. А Святополк породнился с польским королем Болеславом, взял его дочь в жены.
Родную землю готов продать латининам. Только ты, Борис, единственная моя надежда. Тебя признают императоры византийские. Жаль, только добр ты без меры. Останешься здесь, в Киеве, пока я в Новгород схожу. Входи! Великий князь. Прости, князь. Брат Твердислава, что с печенегами знается, переказывает, что сам слыхал. Похваляются поганые, как снег сойдет, на Киев пойдут. С Новгородом повременим. Куда Ярослав денется? Собирайся, Борис. Я дружину свою дам. Воевода по городам рать наберет. Пойдешь ты на печенегов. Покажешь себя в сечи. Верши свой суд, князь. Оставь нас. Хочу знать, зачем смуту затеял, о чем совет держал с тестем своим Болеславом в Кракове. Зачем слуг Папы Римского себя в советчики призвал? Ну, отвечай, князь Святополк. Не ты ли печенегов призвал? Не мучь меня, князь. Ты великий, тебе вся Русь покорна. Зачем вызвал из Турова? Совет держать? А бросил в сруб, как последнего вора. Думаешь, ты вечный? Зачем же ты Русь предаешь и веру нашу? Отца своего. Зачем? Нет. Нет. Не ты мне отец, а князь Ярополк, которого ты убил. Вот кто мой отец. Как шелудивый пес лаешь за другими. Повторяешь, что ключница да баба на торжище брешут. Когда княгиня Юлия похоронила мужа своего, от греха нашего с ней ты и родился. Я отец твой. Здесь останешься. Ничего ты не понял. Thank you.
Слава князю! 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 Замыслил что-то, князь? Таится от люда. Да знаемся, чила в мешке не утаишь. Шведского Ингигерда перед тобой, князь. И тысяча воинов с храбрым Эймундом здесь. Кланяюсь тебе, Ингигерда, на земле русской. Доченька, доченька. Здравствуй, Любавушка.
Любавушка. Любавушка, здравствуй. Не в обиде я на тебя. Но почему сам не сказал? Тише, не мог я иначе, горе ты мое. Не плачь, не плачь, доченька моя. Нет, нет, нет у тебя дочери, нет, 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 ты князь, Анна. Воевода! Воевода! Я здесь, великий князь. Слышать песни, милые сердцу. И чтоб 40 столов накрыли для моей дружины. Thank you.
Слава князю Киевскому Святополку! Слава! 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 Слава князю! Слава князю! Кто верен мне, останьтесь! Кто верен мне, останьтесь? Преданы ли вы мне всем сердцем? Готовы голову сложить за тебя. Князь Святополк, дознался от верных людей, Ярослав в Новгороде с князем Муромским Глебом тайный совет держат. Думаю, против тебя зло замышляют. Надо ли учить? Много у меня братьев. Меньше станет, казны прибудет. Вели мне, князю Борису, твою волю переказать. Коли дозволишь, я к Глебу поскочу. А что с Ярославом делать будем? Опасен он. Варягов привел. Сильна дружина новгородская, поперек дел твоих стать может. Боярин не ловат. Бери с собой верного мужа. Скачи в Новгород. Ты в ответе за Ярослава. Свадебные дары от меня поднесешь. Дело, правда, вольное. Кто пойдет с боярином? Я пойду, князь. Воевода Волчий Хвост, мыслю так. Глеба надобно встретить под Новгородом. И еще. Сестру нашу Предславу из Киева не отпускать. Знает она много. Идите. Сверлый князь Муромский уезжает. Брат твой Глеб уезжает. Глеб? Как? Почему уезжает? Уезжает. Глеб, погоди! Глеб! Брат, уезжаешь. И не остаешься на свадьбу. Вижу, не понимаете, что деется. А вдруг умрет отец? Хворь его одолела. А Святополку только того и надобно. Ждет. За стол киевский держится. Неужто не понимаешь, куда он руки тянет? Ах, братья, братья. Что молчишь? Негоже, брат.
Говорю это тебе не только от себя, а и от брата нашего Бориса. Отец в Киеве совет держал. Не пойдут братья за тобой. Поклонись отцу нашему Владимиру. Покорись, пока не поздно. Ярослав. Разве ж не был покорен я? Гляжу дальше. Не хочу, чтобы Святополк с тестем своим королем польским Болеславом и печенегами земли наши грабил. Не допущу. Не то ты говоришь. Себя в Киеве видишь. Покорись, пока не поздно отцу. Не дай бог радости дьяволу. Воронье черное слетается на землю русскую. Да и свои бояре смуту затевают. Нет, не о себе мыслю. Не о себе. Одумайся, брат. Одумайся. Прощай. Понравилось нашему князю в лесу сидеть? А ему-то понравилось, а мне домой охота. Пора. Киевская дружина ушла, и печенегов не видно. И чего ждет наш князь Борис? Да, и припасы кончаются. Сказывают, князь Владимир Борису Киев завещал. Ну? А он отказался. По старшинству молвит, Святополк должен быть. Да, по старшинству. Князья свару затеяли, а у нас чубы трещат. Князь Киевский Святополк велит возвращаться в Киев. Дружина там нужна. Собирайся. Грамота где? Воевода Путша. Чего медлишь? Григорий! Ну, жара. Поспеть бы к свадьбе. Да что же это, а? Не твое, не трожь! Святополка предал! К Ярославу подал! Ах!
За здравие, за многие лета княгини и мудрого князя нашего. Слава! Слава! Себя как хозяева. Гнать! Ай, выпил с Русичем. Люблю Русичей. Давай, Федя! Проклятые сгинь!
Дознался я кровавую бойню, затеял боярин Барыла со своими. Ну и веселье. Спасибо же тебе, Коснятин. Никого не пощажу. Казнить всех виновных. Клянусь, светлейший князь, сегодня же казню. Гонец из Киева от сестры Предславы. Чего медлишь, клич? Входи. Выслушай, князь, а тогда казни. Виновен я. Не смог уйти сразу, не один был. Что в Киеве? Предслава шлет бересту тебе. Душу тебе открыть. Говори. Говори все. Я жизнью обязан Предславе. Верен ей сердцем и разумом. По ее велению служил святополку. А он наказал убить Бориса и Глеба. Знал, что Глеб у тебя. Боярину Яловату велено было тебя убить. Прикинулся я, что с ним по воле пошел. О, братья мои! Коснятин, дружину в стан Глеба немедля. Поутру собирай вечи. Торопись. Погоди.
Как звать тебя? Войнек, княже. Спасибо тебе, Войнек. Стой! Что такое? Крики, князь! Князь Глеб! Князь Глеб! Борила порешили. Промону в двор крови весь. Запомнит кровавую свадьбу Новгородский. По что казнил Серовита, по что? Суд неправы вершил! Дайте молвить меня, Мирославу! Волком князю! Костяки, молвить! Скорблю раз при вчерашней, о крови пролившейся. Смерть мужей новгородских приемлю как свою смерть. Новгородцы, други мои, дружина моя, умер отец мой, великий князь Владимир Святославич. На киевском столе святополк, руки которого обогрены кровью моих братьев, печенегов призвал, отдает народ русский на растерзание поганым. Пойдете ли со мной на Киев? Не пойдем! Заплакал! Просишь себе! Пролил кровь новгородцев, а теперь подмога нужна! Костяки, молвите! Обещай, князь, Новгороду волю по старине. Обещай! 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 Обещаю! Клянись! Клянись, князь! Клянись, князь! Клянись, князь! Христом святым клянусь. Пойдем под твоей рукой, князь. На Киев, князь! На Киев! На Киев! Пойдем, князь! Иди на Киев! Иди на Киев! Иди на Киев! Светлый князь, хорошо то веление, которое можно изменить. Сяду в Киеве. Иди, по судья! Иди!
поставлю посадником в Новгороде. Коснятина.